Щороку найвпливовіші і визначні автомобільні журналісти України збираються тут, на автодромі Чайка, щоб провести найвизначніший тест-драйв року. Адже його результати потім можливо вплинуть на ваші автомобільні вподобання. Впервые... Конкурс этот проводился еще в Киеве в 2000 году, я тогда был председателем жюри, и будете смеяться, это был конкурс коммерческих автомобилей, то есть грузовиков. Вот. А с тех пор стекло много воды, и уже сколько раз мы проводим конкурс легковых на автодроме «Чайка». Это совершенно другое ощущение. Сейчас проверим на механике. На автомате я уже ездил на А30, а вот на механике нет. Во время первого заседания журналистская жюри отобрала 10 финалистов этого конкурса. И вот сейчас мы их собрали на чайке, чтобы в очной борьбе определить, кто же, по мнению журналистского жюри, профессионального жюри акции, станет лучшим автомобилем, получит главную номинацию «Автомобиль года в Украине-2013». Западных автомобилей вообще-то плохих не бывают. Бывают просто более дорогие, более дешевые, более комфортабельные, менее комфортабельные. Утім, навіть наших професійних акул пера ретельно ознайомили з правилами безпеки. Не варто думати, що місія професійного журі конкурсу проста. Адже справедливо и кращого з кращих дуже и дуже складно. Профессиональная гордость и профессиональная квалификация журналистов, которые сами заинтересованы в том, чтобы определить автомобиль, который действительно лучший. Действительно, с точки зрения инноваций, дизайна, комплектации, цены, экономичности, безопасности, является одним из лучших или лучшим на рынке. Машини готові. На них чекають складні декілька годин на засніженому кільці столичної чайки. Ця десятка головні претенденти на отримання найпрестижнішого профільного українського титулу. Автомобіль року року-2013». Дуже приємно, що в цей раз те здрав претендентів відбувається на дійсно українських умовах. То есть голый лед, слегка прикрытый снегом, снежная каша, чистый лед. То есть постоянно меняются коэффициент сцепления под колесами, и электроника слегка сходит с ума. Олег Василевский, Автобильд. Гудышан Евгений, редактор Автомир. Виталий Новых, журнал Автомир и Автомир Драйв. Влад Матя, шеф-редактор портала Инфокарьюэй. Сергей Волоченко, первый автомобильный телеканал, журнал Автобильд, ведущий. Ну, вроде главный редактор, если не ошибаюсь. Виктор Стельма, главный редактор «Автоконсалтинг». Я главный редактор журнала «Коммерческие автомобили». Андрей Волощенко, журнал «Моторньюз». Захаренков Николай, «Украина за рулем». Юрий Боднарчук, первый автомобильный канал. Чебан Дмитрий Станиславович. Ничего ж так официально. Рауль Челочава, программа «Автопилот». Сергей Иванов, еженедельник «Автоцентр». Сокор Евгений, журнал «Автоцентр». Евгений Егоров, журнал «Моторньюз». Претендент номер 1 Hyundai Santa Fe. Легендарний корейський позашляховик представлений вже в третій генерації. У тесті бере участь автомобіль з турбодизельним мотором і повним приводом. Тому їде першим як локомотив, адже траса засніжена. Він був першим. Первопроходцем ми упустили його умисно першим, тому що він тяжелій. Всіх. В даному випадку це не мінус. Зелений плюс. Это полный привод. И им можно было немножко подготовить трассу для тех, у кого, мягко говоря, проблемы с реализацией тяги колесами в таких условиях. Поэтому машина А. Едет везде. Б. ESP не отключается, поэтому помогает там, где не очень опытный драйвер может испугаться. И поехать прямо. И С. А, Подвеска, которая отлично справляется вот с вот этой гадостью, потому что одно дело ездить по сухому асфальту, даже по мокрому, другое дело, когда под колесами вот такая вот снежно-ледяная ерунда. То, чего ждал рынок на самом деле, это вот именно дизельного мотора, потому что Санта-Фе все-таки э, с этим мотором воспринимается гармонично. Машинка, которая поехала, значительно, значительно интереснее, больше тяги. Плюс оно хорошо комбинируется, опять же, с подвеской, которая очень классно воспринимает эту всю разбитую грязь. Достаточно стабильно, то есть система стабилизации работает очень мягко, при этом остается какая-то какая доля драйва на руле. Опять же подчеркиваю, что это не самая-самая боевая машина, не самая горячая с точки зрения, но в этом сегменте фактически все такие. И а, вот для таких зим, как сейчас, Я вірю, що Санта Фета очени виперепечать, якщо ми машину. Претендент номер 2 Hyundai i 30. Стильний і просторий хеджбек. Уже тривалий час є одним із найбільш популярних моделей Hyundai серед українців. Його нове покоління, презентоване 2012 року, вочевидь лише підтвердило цю тенденцію. Впечатление приятное. Дизайн. Пока до материалов не, не, не добираемся, но дизайн, дизайн хороший. Пластик кое-где жестковат, конечно. Могло вот быть и помягче. Очень понравился. Он едет приятно, хорошая механическая коробка передач, хорошее переключение передач. Даже с максимальной загрузкой, даже на распитой дороге, где много обледенелых кусочков, подвеска крепкая, комфортная, тихая очень важно. И опять же для клиентов корейской марки, которые не гоняются за динамикой, за чем-то особенным в настройках ходовой, а больше все-таки приветствует комфорт, я считаю, что отличный выбор. Можно предсказывать поведение машины, когда понижаешь или повышаешь передачу. И это помогает на такой сложной трассе хорошо заходить и выходить из поворота. Понравилась шумоизоляция и понравилась подвеска. Когда мы ехали на Hyundai с механической коробкой, я еще обратил внимание, что он едет как кольцевая восьмерка на чайке. То есть достаточно честно. Ты сам чувствуешь, что происходит с автомобилем, и электроника очень аккуратно вторгается в вождение. Просто означает моменты, наиболее острые, где сейчас, может быть, она что-то сделает. Автомат э, теперь на уровне с механикой. То есть даже тем, кто любит активный драйв или там, самому переключать передачи, можно уже выбирать автомат. Он по скорости переключений, по отзывчивости уже отрабатывает так же, как и водитель, э, хороший водитель на механической коробке. Впечатление? На удивление одинаково хорошие, хотя машины разного класса, одна маленькая и легкая, вторая очень большая и тяжелая, а, обе продемонстрировали исключительно стабильное поведение в поворотах, очень четкие реакции на руль, а, возможность отрегулировать, а, собственно говоря, производительность электроусилителя руля очень хороша, вот i 30 а, я ехал в режиме спорт, он мне очень понравился, вот внятные тормоза, что, наверное, а, большая достоинство для тяжелой машины, потому что не часто такое встречается, но Тіжлий Санта-Фе встанавлюється очень правильно, прогнозуємо і тогда цього хочуть водіти. Об автомобілі жіна. Претендент No3. Кіасід. Якщо ви прагнете виділятися з автомобільного потоку, найкращий варіант придбати кіа створені легендарним дизайнером Пітером Шраєром машини нікого не залишать байдужим. Надто ось цей симпатичний хечбек, який теж багато на що здати. Тут усі все-таки позиції нескільки обособлені на этом, о, на этом тесті, поскольку автомобіль, в принципі, навірно, із того, що здесь є самый народний. Я не могу сказать, что вот этот сид, который сейчас мы тестируем, что он гениален, что он э, там может выделяться какими-то там супер э, скоростными характеристиками. Но он очень адекватен, он очень удобен и в принципе э, для человека, который там имел опыт общения с другими автомобилями, вот при посадке в этот автомобиль ему надо будет там какие-то особые знания, какие-то звуки, все понятно, все адекватно, все, все работает так и надо. Претендент номер 4 Kia Optima. Цей бізнес седан презентували нам на початку 2012 року, але він уже зазнав безкомпромісного успіху. Звичайно, e, в головне – це дизайн. Автомобіль, конечно, очень футуристичен, але, як ми бачимо, він реален на наших дорогах. Немного не хватает информативности рулевого управления, руль пустоватый, но в остальном довольно интересная машина. Оптима берет прежде всего дизайном, очень красивая машина, вообще Питер Шрайер молодец. Чуть-чуть более приземленное все, не такое космическое, но зато на фоне автомобилей подобного класса эта машина более лучше управляется, и вообще чувствуется доводка о том, что люди позаботились именно о чувстве водителя, а не только пассажира. Автомобиль понравился понравился фактически во всех аспектах то есть сперва прокатился на заднем сидении достаточно просторно хорошо и есть подогрев сидений в такую погоду очень выручает вот ну и за рулем то есть автомобиль первое ведет себя пошлушно и прогнозируемо во вторых есть запас тяги и в принципе машины приятно управлять поэтому опять-таки очень неплохо ведет себя машина и на ну, на этом треке, конечно, тяжело понять что-то очень определенное, но вот то, что она показывает сейчас на вот этом публике, очень такой ременчивый, то лед, то снег, то мокрый Ну, как... для тяжелого автомобиля очень неплохо. Цена адекватная, 35 штук за машину, в которой есть все, это хорошо. Три круга или два круга удалось проехать и, и на заднем сидении, и пассажирами. Там... Очень даже неплохо. Не Хватает места и для ног, и, в принципе, удобно. но в общем, для тех, кто себе присматривает автомобиль в классе D, это, в принципе, ну, на сегодня должен быть один из основных претендентов. Претендент номер 5 Citroen ds 5 Вишуканий, стильний, потужний і елегантний. Це не простий Citroen, адже його назва містить магічні букви ДС. Французькою це означає десе, богиня. Як вона вражала серця українських професійних автожурналістів. очень прикольная машинка. Она ну, такая для людей, которым вообще ну, все равно на мнение окружающих, у которых есть свое. И оно настолько крепкое, что они готовы выложить почти 50 тысяч за такую машину. Самый красивый автомобиль на 60. Очень интересный дизайн. Комфортный салон. Даже если вам он не очень приглянулся снаружи, достаточно сесть вовнутрь и потерять контроль над собой. Отлично рулится, хорошо едет, то неплохо тормозит. Динамичный, очень скоростной. Он, конечно, немножко жестковат, но зато по управляемости и по динамическим характеристикам выше всяких похвал. Передний привод. Здесь начинает сказываться, но система стабилизации очень хорошо работает. Очень хорошо работает. Вы можете с ним многое делать и себе позволять. Он все равно будет держаться, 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 держаться. Яркая индивидуальность, наверное, именно то. Что многие ценят в этом автомобиле. И я думаю, что они готовы за это немножко потратить денег. Очень удивляет, приподнятая такая посадка на сиденье. Сидишь, как немножко в джипе. Из-за того, что все черное, и узкие такие больницы, и ощущение, что не только в джипе, но и в бронированном джипе. Хотя едет легко. Дизельный двигатель работает на ура. Кстати, это самый массовый дизельный двигатель в мире. Не, не, не зря, потому что он один из лучших. Претендент номер 6 Peugeot 508. Цей розкішний седан замінив собою моделі 307 і 407, увібравши найкращі риси кожного з них, що показав тест прямо зараз. что касается первой испытанной машины, Peugeot 508, но тут, надо сказать, все-таки немножко организаторы, не организаторы, а импортеры, немножко схитрили, потому что у нас заявлена машина 508 в списке претендентов, а на треке присутствует 508 GT, которая, ну, скажем, на голову выше обычной 508, естественно, это отражается и на цене, и на комплектации, но что касается именно этого автомобиля, вот с дизельным мотором 508 GT, который присутствует здесь, это очень хороший автомобиль, это однозначно. Отлично управляется, комфортно и достаточно доступен. В сравнении с конкурентами в своем классе по комфорту, ну, по всем параметрам, можно его отметить как одного из основных претендентов на победу в этом э, конкурсе, <музык> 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 неплохо, лучше, чем я ожидал. Версия GT 2.2 мотор дизельный, замечательно едет. И самое интересное, что для этого автомобиля с его мощностью, с его как бы, показаниями драйверскими, расход топлива ну, просто невероятный. Один из самых, если не самый экономичный автомобиль в нашем тесте сегодняшнем. Порядка 6-7 литров на 100 километров. Это, это очень весомый аргумент. Большая машина, серьезная уже для состоявшихся людей. Претендент номер 7 Volkswagen Golf 7. Хто ніколи не чув про Volkswagen Golf, той не існує. Фактично найвідоміша у світі машина. Знають і шанують її в різних колах автомобілістів. І початківці, і стрітрейсери, і ралісти, і любителі спокійної їзди. Сьогодні він став ще більш універсальним і ще більш комфортним. Он не зря эталон. Он очень хорош в дороге. Отлично рулится, прекрасно. Все хорошо, кроме цены. Впечатления, в принципе, положительные. И они посмотрим. связаны с тем, что я узнал, что эту машину можно купить вот в базовом исполнении, независимо, сколько будет дверей, в ней уже будет стоять 9 подушек безопасности, целая куча систем, систем активной безопасности, которые ну, реально помогают. И такие интересные опции, которые в принципе в других машинах, ну, то ли не афишируются, то ли еще не принимают, не применяются. Например, здесь для срабатывания подушек безопасности, в момент срабатывания подушек, окна оставляют щелочки, чтобы увеличился объем подушек, ну, не бил по ушам пассажирам, чтобы куда то воздух мог, мог выходить. Также есть функции, которые распознают, расширенные функции партроника, они распознают пешехода, который стоит возле машины, возле крыла, тоже полезно в нашей стране, особенно ночью. Машина неплохая, но, по-моему, 41 тысяча за гольф долларов дороговато. Даже несмотря на то, что здесь полный фарш. Вот. Правда, здесь это окупается тем, что хорошая система безопасности. Есть прикольные опции. Можно настроить рулевое, там, отзывчивость двигателя под, себя, спортивный, экономичный режим. Ну, это во многих машинах есть, да? Но тут за эту опцию надо заплатить всего 198, по-моему, долларов, если не ошибаюсь. Не так уж и дорого. А также есть базовый режим, который может предупредить вас, что вот вы едете да, в экономичном режиме, приоткрыто окошко. Он понимает, что ага, расход топлива большой. Почему? Потому что окно украшает. Он на русском языке пишет – закройте окно. Интересная машина, заметный рост, хотя визуально вроде бы изменения не так уже велики, но если разбираться принципиально, другая машина. Есть очень интересные штучки. Забавно с потенциалом машины. Претендент номер 8 Honda Сівік космічний винищувач в автомобільній індустрії. А в поєднанні з фірмовими налаштуваннями Хонди цей хеджбек має полюбитися тим, хто любить володарювати на дорозі. В целом неплохо. Остался жестковатым, но такой настроен на активный драйв. Ну, Civic нового поколения, этот хэтчбэк у меня как бы немножко удивил, потому что прошлая машина была такая очень зажатая под европейские автобаны, то есть она на таких вот дорогах, как сейчас, когда намерзло там лед, колея, она ужасно стучала, если смотреть правде в глаза, и была такая некомфортная совсем. То есть это поколение, вот я первый круг вообще удивлялся, что это тот самый Civic. Он стал гораздо комфортнее, ездит так ну, очень приемлемо по таким страшным буграм. Вот, и довольно э, предсказуема работа ESP. То есть, вот, причем, что у Civic она стоит даже в базовой версии. То есть, э, хэтчбэк э, так, очень бодренько едет в повороте. Так, понятно читается, что с ним сейчас будет происходить. На скользком покрытии система вступает не мгновенно, но довольно рано, скажем так. То есть, в общем, очень приятная машина, вот. ну, недостаток, как у всех сивиков, это небольшой дорожный просвет, и везде, где снега чуть побольше, то это уже сразу чувствуется. Претендент номер 9 BMW третьей серии. те, насколько яскравыми є днеприводные автомобили BMW, наверное, знают все. Однако сегодня нашим тест до рук потрапил полноприводный седан третьей серии. Мне кажется, что эта машина, конечно же, если бы мы жили в какой-нибудь очень состоятельной европейской стране, могла бы претендовать на звание автомобиля года. Но с учетом тех продаж, которые сегодня существуют в Украине, да, то как бы достаточно кощунственно говорить, что BMW тройка стоимостью там 48 тысяч евро или 50 тысяч евро может быть автомобилем года в такой, в общем-то, откровенно небогатой стране. Перед началом мероприятия организаторы просили не ехать больше 80 км в час, учитывая качество покрытия. Я пошутил, что вы, наверное, имеете в виду скорость в поворотах. Все дружно засмеялись, но по поводу BMW системы x я могу сказать, что, наверное, это пока что из тех автомобилей, что я проехал, это единственный автомобиль, для которого это не шутка. Многие люди, возможно, о ней мечтают, но от мечты до этого автомобиля очень-очень-очень много евро да, нужно насобирать. Исключительно, исключительно правильное поведение машины в повороте, ну, не говоря уже о прямой, а своей управляемостью BMW традиционно покоряет классная тачка, хорошие, невероятные инновации. Сейчас ездили, я получал массу удовольствия. Выходить из автомобиля не хочется, но, собственно, на этом все. Классная эмоция. Претендент номер 10. Mazda CX-5. Цей автомобіль покликаний зруйнувати стійке уявлення людини про кросовери, адже він економний, дуже комфортний і головне точний у керуванні. За все це відповідають технології Mazda, зокрема, двигун SkyActiv. Mazda CX-5, вона Немножко перевернула представлення Mazda. Всі ми звикли, що мазда достаточно прожорливий автомобіль з бензиновим двигателем. завжди в своєму класі ані ну пригруває конкурентам. с новым мотором она наоборот стала одним из лидеров. Вы знаете такой очень интересный э, автомобиль, никогда бы не подумал, что э, кроссовер может быть настолько спортивным и э, предлагать водителю такие эмоции, как практически от гоночного болида. Достаточно жесткая, честная. Но это выражается в первую очередь в остром руле. Приятно ехать быстро, приятно ехать медленно. Ну и главное, она очень экономична. Показал расход 6,9 литров. Хотя система SkyActiv известна своей экономичностью, но когда сам увидишь это собственными глазами, почувствуешь и поймешь действительно это приятно уделять. Очень чувствительные педали газа, ускорение, динамику чувствовать хорошо можно в этой машине. И плюс очень хорошая посадка. Для водителя развитая боковая поддержка, то есть очень себя комфортно в виражах можно почувствовать. Очень хорошее будущее ожидает именно эту модель. Она может конкурировать э, с лучшими представителями кроссоверов, которые сегодня весьма популярны в Украине. Для полноприводной машины 8 с небольшим литров расходов зимой это это хорошо честно говоря понравились все я всегда стремлюсь находить лучшее в будь-якому автомобілі. Да, є сті, которі панірують більше мені е є, которые представляють більше интерес об'єктивно. Ну це все нужно систематизувати, думати, считать. А учасники тесту мусять уважно заповнити свої анкети і розподілити бали між десятьма претендентами на перемогу. По тому ці бланки будуть ретельно вивчатися організаторами акції Автомобіль року. Але ці результати вирішують долю учасників лише наполовину. Інші 50% мають визначити учасники громадського журі, долучитися до якого може кожен, хто заповнив анкету онлайн на сайті конкурсу або у журналі Автоцентр. Офіційна церемонія нагородження відбудеться 18 лютого. Про неї перший автомобільний теж готуватиме окремий репортаж. смотреть да, люби, ничего же так официально а придумаешь что -а. сказать ну в общем замечтался что сюда лезешь нет ой как хорошо когда я сюда